так скажем. Если человек в России доволен жизнью, значит, он доволен не только жизнью, а и властью, то значит, он не в курсе или просто в доле. Если народ сегодня безмолвствует, значит, он еще чего-то жует. Дай Бог нам всем чего-то жевать. Когда нам с вами достанется лимон, надо что с него сделать? Лимонад. Значит, ну и сейчас лето закончилось а у нас, да? Значит, вы знаете, что одни люди отдыхают на Канарах летом, а другие там, где летом. Значит, мужчина... Мужчину, тут есть у нас, да? Значит, мужчину, порт, э, я уж включил. мужчину портят деньги, поэтому рядом должна быть женщина. А чтобы она не, не раскручивала мужика, значит, каждый раз на новые покупки, надо что? Надо обмывать с ней каждый э, вещь. вещи. Тогда она подумает, я думаю. Значит, лучше быть с Петровым на Майорке, чем с Майором быть на Петровке. Угу. Я вас любил, чего ж я болен. Буває таке. Да? В молодості жінки люблять, я вже говорив, ушами, а на старості слухаємо апаратом. Ну а старость, ви знаєте, залежить від аналізу. Ну, дай Бог нам всіх хороших аналізів. Хто дожив до сідих волос, тот талант. А хто агені листеє. Есть такие? Вот, слышите? Да, куда мне, как там он обезьяна, говорит, куда мне стать? Я и умный, и красивый. Куда мне быть какой-то колонны? На нас э, свалилось счастье бедности, другим досталось горе изобилия. Украинец съедает за вечерю то, что японец не осилит ни за неделю. Значит, если не есть. Э, если не кушать, то инфляция нас не, не ощущается. Знаете, такое, да? Значит, это поститься надо чаще. Любовь для женщины это жизнь, для мужчины это эпизоды жизни. Желаю, чтобы эти эпизоды нам были подольше, да? У нас дома все решает папа, а кто у нас папа, решает мама. <связано> так, чем больше у родителей достаток... Чем больше у ребенка недостатков, ну вы знаете, когда рождается ребенок, Господь Бог спускается на землю, если поцелует голову, значит будет ученым или философом, если в руку, или художником, или ремесленником, если в ногу, то или танцором, или спортсменом. Ну, говорят так, чтобы Господь Бог не целовал наших детей в попу. Это такое дело для новорожденных. Если ребенка вовремя не отучить врать, то из него вырастет политический деятель. Знаете такое, да? Значит, правительство обещает, синоптики обещают. У синоптиков получается лучше. Они меньше ошибаются и меньше обманывают нас, да? Что такое дом терпимости? Русская Николаевна, это, значит, этот пив -бар с закрытым на ремонт туалетом. У вас есть туалет? Значит, так, сколько мужа не корми, а он, сволочь, все равно выпить хочет. Водка белая, нос красный, репутация темная. Значит, бухучет сегодня бухгалтерам касается, если там у вас что-то намечается, значит, что такое бухучет? Это самоконтроль во время пьянки. Талант это, пожалуй, единственная халява, которую никогда не пропьешь. Поэтому не делайте лишнего в жизни, на старости все вам зачтется, умерьте в истории, и визы, судьба вам сама улыбнется.